Всем отличного дня! Добро пожаловать на обзор моих любимых винтажных брошей. Коллекция винтажной бижутерии у меня достаточно большая, и сегодня вы увидите только ее часть. А в следующем выпуске я покажу 100 моих любимых винтажных колец. Там будет на что посмотреть. А прямо сейчас мы начинаем. Начнем с самой редкой и ценной броши в сегодняшнем обзоре. Серебряный кот Фред Блок 1940 года с золотым покрытием и имитацией бирюзы. Здесь мы видим маркировку Фред Блок Стерлинг. И этого кота я выловила на аукционе, который проходил в Индианаполисе в 2006 году. Обошелся он мне примерно в $1000. Кота я очень берегу, поэтому надевала его всего один раз. И вот так это выглядело. Далее необычная крупная брошь с натуральной камеей из резного перламутра и красными стеклянными подвесами разного размера. Брошь сделана в стиле Ар Нуво. Маркировки сзади мы не видим, но я могу предположить, что она была изготовлена в 30-е годы прошлого столетия. Брошь достаточно увесистая. Вот так вот она выглядела в жизни. Следующий на очереди бант Ле Бернард с марказитами и маленькими кабошонами. Сзади на броши мы видим маркировку бренда, и хотя на ней не стоит значок копирайт, брошь сделана в 60-х годах, так как марка Ле Бернард была создана в 1963 году. Кстати, так называемые марказиты на самом деле ограненные кристаллы перита, то есть железа. Далее мы посмотрим на брошь в стиле ар-деко с белыми и зелеными кристаллами. На них уже есть повреждения амальгамы, но на мой взгляд это только украшает ее и придает некий шарм. Очень хорошее стекло с четкими гранями, кристаллы отлично сверкают. Брошь похожа на Чехословакию, но маркировки сзади нет. Ландыш из серебра с 24-каратным золотым покрытием и натуральным жемчугом. Сзади мы видим маркировку 925 пробы и MMA Metropolitan Museum of Art. Брошь сделана по заказу музея по мотивам работ Карла Фаберже. Брошь очень нежная и легкая. Одна из моих любимых брошей от немецкого бренда Marena. Брошь с натуральным лазуритом, лицо из фарфора расписано вручную. Кстати, в некоторых местах краска подстерлась, нужно ее отреставрировать. Это брошь подвеска. Сзади мы видим соответствующее крепление и маркировку Marena Handarbeit, ручная работа. Броши Marena это абсолютнейший эксклюзив, почти все сделаны в единственном экземпляре вручную. Далее небольшая меховая клипса без маркировки в виде дамы с багажом. А может быть это пакеты с покупками и дамы-шопоголик. Пишите, что вы думаете в комментариях. Брошь мне досталась в удовлетворительном состоянии, ей не помешала бы реставрация. Нужно подкрасить юбку, возможно заменить кристаллы на жакете. Но в целом брошь очень изящная, аккуратная и красивая. Я обожаю карточную тематику, и этот червовый король от Judith Lieber одна из моих любимых брошей. Даже несмотря на то, что она не такая старая и ценная, я ее нежно люблю. Сзади мы видим маркировку, крепление для подвески и еще одно необычное крепление внизу. Вот это вот. Я так и не разобралась, для чего, но если вы знаете, напишите, пожалуйста, комментарий. Небольшой букетик фиалок изготовлен из золота, листья сделаны из резного нефрита, а лепестки из резного аметиста и украшены крошечными бриллиантами. Сзади стоит проба 585 и число 79. Что оно означает, я не знаю. Возможно, это порядковый номер изделия, поправьте меня, если я не права. Очень тонкая и изящная работа. Следующая брошь в стиле барокко с яркими кабошонами из стекла, жемчугом и кристаллами. Сзади маркировки я не нашла, возможно маркированы были клипсы, которые до моих рук не дошли, так что кто дизайнер, я не знаю. Могу сказать только, что качество материалов отличное, кристаллы имеют четкие острые грани, жемчужины не обтерлись, а стекло не поцарапалось. Брошь орден в стиле ар-деко от Кадора с крупным кабошоном под жадеид и барочной жемчужиной. Сзади маркировка Кадора, значка копирайта нет. Брошь относится к концу 40-х, началу 50-х годов.
Необычная серебряная брошь в стиле Ар-Нуво. Брошь очень старая, я на 99,9% уверена, что ей больше 100 лет. Дракон на броши подвижный. Он закреплен при помощи специального механизма, и при потряхивании дракон будет двигать лапками. В центре кабошон из резного стекла. И брошь эта настолько редкая, что за 10 лет покупок на аукционах я ни разу не видела вторую такую же, и даже похожую не видела. Еще один раритет — это Authentics, но когда я ее покупала на аукционе, про такую марку я не знала. Мне просто понравилась форма. Брошь в виде феи цветочка с крупным пятиугольным кристаллом над головой. Маркировка была наполовину стерта, и после длительных изысканий я наконец-то нашла эту марку и выяснила, что это очень ценные и редкие броши. К слову, больше мне не удалось купить ни одной феи. В данный момент есть только одна брошь феи от Authentics в продаже стоимостью $1250. Парные дресс-клипсы с дутым зеленым стеклом и багетными кристаллами. Клипсы очень старые и вместе смотрятся просто невероятно. Сзади нет маркировки. Кто дизайнер, я не знаю, но очень-очень их люблю. Ношу их на платье с квадратным вырезом. Особенно красиво они смотрятся на ярком платье с фуксиевыми и зелеными оттенками. Следующий дресс-клипсы в стиле Ар-Нуво с резным стеклом в виде цветочков или так называемый фруктовый салат. Немного подстертая неяркая эмаль придает изделию благородный вид. Сзади маркировки нет. Механизм в отличном рабочем состоянии, хотя я уверена, что эта клипса уже отметила свой 100-летний юбилей, с чем я ее и поздравляю. Далее не самая винтажная и не очень редкая, но от этого не менее любимая брошь от Chanel 1996 года. Эти броши достаточно часто бывают в продаже и стоят не очень дорого относительно другой винтажной бижутерии Chanel такого размера. Но могу сказать, что за 5 лет эта брошь подорожала примерно в 3 раза. Так что можно сказать, что винтажные броши — это неплохая инвестиция. Следующая потрясающая брошь от Эльзы Скиапарелли с кабошонами, кристаллами и лавовыми камнями. Сзади мы видим маркировку бренда Скиапарелли. Броши с так называемыми Lava Rocks очень ценятся коллекционерами, относятся к 1950 годам, ведь именно тогда появились технологии, позволяющие сделать напыление Аврора Бореалис на кристаллах. Брошь переливается оттенками голубого, розового и желтого и имеет выпуклую структуру. Еще одна дресс-клипса без маркировки, но по способу закрепки камней ее можно отнести к раннему и редкому хубея. Маркировка есть только на застежке с пружинкой. Она запатентована в 1932 году компанией по производству бижутерии Geo H. Fuller, работавшей с такими марками, как Cora, Hallicraft и другими. Дресс-клип выполнен в стиле Ар-Нуво, кристаллы перемежаются листочками, характерными для этого стиля. Изумительное качество кристаллов, хорошая круговая закрепка, амальгамы нет и брошь выглядит как ювелирное изделие. Далее мы посмотрим на комплект от Marcel Boucher броши клипсы. Очень необычно выполнена огранка у центрального камня. Чем мне нравится этот бренд? У него очень удобная система определения дат. Начиная с 1945 года на украшениях ставили цифровой код, относящий изделие к определенному периоду производства. В нашем случае сзади код 3522, что соответствует 1951 году изготовления. У меня также есть еще одна брошь, но уже без клипсов и с центральным камнем обычной огранки. Камень немножечко оббит, но заменить его будет сложно, так как подобрать такой цвет и форму практически нереально. Ну и последнее на сегодня в нашем обзоре — дресс-клипсы от Айзенберг. У меня их собралась целая коллекция из 4 штук. Моя любимая, конечно, с кристаллами цвета фуксия, потому что фуксия и бирюза смотрятся просто роскошно. Но ношу я, кстати, чаще всего красную. Вот так вот это выглядит в жизни. Все они очень красивые, редкие и дорогие. Айзенберг сейчас вообще стоит огромных денег на аукционах, а уж броши такого размера так просто запредельных. Посмотрим на задник. Мы видим маркировку Eisenberg Original. Застежки отлично работают, а кристаллы потрясающе сверкают.
В этих брошах использованы материалы самого высокого качества. Ну и быстренько посмотрим на все дресс-клипсы по отдельности. Фуксия, белые кристаллы и другой формы белые кристаллы. Кстати, здесь кристаллы без амальгамы с открытой закрепкой. Эти броши Book Piece, то есть они включены в каталог костюмной бижутерии от семьи Брунялти. Эту серию книг читают лучшие по костюмной бижутерии. На странице бренда Eisenberg мы видим эту дресс-клипсу с кабошонами, в то время как у меня все с ограненными кристаллами. В книге указана примерная дата выпуска, это 1937-39 год, так что мои дресс-клипсы годятся мне в прабабушке. На этом я заканчиваю свой обзор и напоминаю вам, что на нашем сайте можно посмотреть и купить украшения в наличии. Ссылочка на сайт будет в описании к видео. Всем отличного дня!